Вылезай, давай вылезай. Ты стал какой-то нервный? В этой клинике тебе непременно помогут. Док спец по психическим расстройствам. Ну, а я не псих и совсем не расстроен. Да, я тоже не псих. Вот человек у меня с прибабах. Знаешь, приношу дохлую птицу, выбрасывает. Ничем тебя не угодишь, истеричка! Я бегу, и бегу, и бегу, и бегу. И вот я прибежал. И куда я прибежал? Никуда. Никуда! Кто-то залез в мой лоток. Ребята, тут корма насыпали! О, мэн. Кто-нибудь в курсе, кто такой капитан Снежок? Понеслось. Снег идет! Он нормальный вообще? Вообще ни разу. Нет. Нет, нет, нет. Идем со мной, малыш. Наш птенчик покидает гнездо. Нет, там опасно. Он останется дома со мной. Эй, Макс, Лем ушел. Что? Как? База, всем постам. Объект покинул здание. Кто-нибудь сел ему на хвост? Никак нет. Внимание, говорит капитан Снежок. Высылайте подкрепление. Пристегнитесь, котятки! Хочешь победить страх? Сейчас сожрут, это провал! Сделай вид, что его нет. Тайная жизнь домашних животных 2. Это всего лишь тот недосуслик. Ау! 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 Ну ты зверюга! Нет. В кино с 30 мая.